лампы впилась в бесцветные лица. Множество дома, им рассказал, что позже прекрасного принца. В час мигованный главы трамвая ты спишь на журнальной странице. Мечтаешь о туфлях и не замечаешь напротив сидящего принца. Зачем за того, чего можно прийти, не бойся заглядывать лица. Сможем быть за то, ты сможешь найти прекрасного, пусть и не признай.